Плюс один аромаксамир кавий Якобс запрошує гостей. Знаєте, що мені більше за все подобається в притулонні а, Мить, коли відчуваєш цей аромат. До нас прийшов дитячий психолог, як ми і обіцяла. Це Наталя Простун. Доброго ранку, пані Наталя. Доброго ранку. 494 1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1 плюс 1. А, отже, новорічні свята. Як обрати подарунок для особливо дітей? чтобы а, враховывать и кількість грошей в кишені, и бажання дитинки. Но вообще там новогодний праздник это такой, ну, это сказка для детей. И дети ждут его, ждут очень с таким ну, с большим желанием. Да, да. Весь год они пишут записки часто. И родителям важно просто отталкиваться от своего бюджета. Почему? Потому что на самом деле, как уже было сказано, да. Не всегда, большой, не всегда большой подарок, он может ребенок оценить, или дорогой подарок. Вот. И э, важно учитывать желание ребенка. Я думаю, что родитель, тот, который живет, каждый день видит и знает своего ребенка, проводит с ним время, он знает, чего он хочет, чего желает. И можно сделать даже такой эксперимент. Так. Там, например... Э, Писать письма Деду Морозу. Вот. Это очень хорошо идет в возрасте там, э, до 12 лет. Даже дети, вот такие, которые якобы не верят, уже начинают не верить и сомневаться в, в, в фигуре Деда Мороза, на самом деле они тоже пишут свои письма. Можно повесить такие носочки дома, там, разноцветные, полосатые. И дети, они часто бросают свои желания. Таким образом, родитель, он видит, что хочет ребенок, чего он желает и о чем мечтает на самом деле. И Не обязательно та подарки. Возможно, mm -hmm. ребенок мечтает о том, що я хочу, щоб мій папа більше проводив времени. Боже, це ж золота дитина, якщо вона так скаже. Але <laughs> ж ми всі пам'ятаємо себе з дитинства і ми бачимо своїх дітей, племінників, не знаю, будь-кого. Діти це маленькі хитрони. Mm -hmm. А як зробити так, щоб не потрапити у емоційну психологічну пастку, коли дитина хоче от або іншу іграшку, а вона коштує 100 євро, наприклад. а грошенят не от mm Как -hmm. пояснить як пояснити дитини mm -hmm. і обрати достойний подарунок. Mm -hmm. Это очень хороший вопрос, потому что сейчас дети уже начиная э, с 8 лет заказывают айфоны или айпады, и родители, естественно, чувствуют свою растерянность. Он не может себе такое позволить. <laughs> вот. Ну, естественно, мотивация ребенка, чтобы показаться перед сверстниками. Вот, мне подарили вот такой подарок. Смотрите, вот такой крутой. Ага. Но родитель должен поговорить с ребенком и сказать: вот, а ты знаешь, если это, если ребенок ребенок верит Деда Мороза, то важно сказать, что э, давай мы попробуем еще напиши какие ты еще хочешь, альтернативу, возможно еще у тебя есть какие-то <свят> желания, напиши их там 10, там, и Дед Мороз он сможет выбрать какое-то. То есть дать такую возможность, или возможно знать, там, если ребенок любит конструктор, конструировать, возможно э, и родитель может это позволить, <свят> то есть э, э, учитывая свои возможности. И естественно, он, ну, зная, желай, учитывая желание, интерес ребенка, он может сделать такой подарок. А що з нами робить Рома Самоцієви, ми з нашою гостею за розмовою просто не помічаємо, як біжить час. У нас є дзвінок. Доброго ранку. Алло? Алло? Алло. Доброго Доброго ранку. Ви. Ви готові з нами поспілкуватися. Як вас звуть? Світлана. Світлана, ви вже приготували подарунки для своїх малечів? Ще не приготувала, тому що. Не можу приділитися. А е, запроси, як то кажуть, які? У е, мене п'ятеро дітей. <гум> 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 І кожен хоче свій подарунок. <гум> Але коли після свята вже так як дід Мороз їм приніс подарунки, діти починають вже спорити. А я це вони хотів, я хочу такого як меншого. <гум> Ну, вы разумеете. Что делать? Вот пятеро детей. Как всем догадать? Да, действительно, это такая большая проблема для родителя. Потому что их пятеро, и иногда бывает, если это погодки, и мама да. купила разные подарки, и они начинают обижаться и плакать, и я хотел, как у Никиты, или я хотел, как у Насти подарок, да. Но родителю, родитель должен учитывать интересы и показать, что смотри, смотри, какой удивительный подарок, эмоциональная окраска. Здорово, а я об этом всю жизнь мечтала, я хотела такое даже. Смотри, и показать, как он, что можно делать с этим подарком. Вот. И если очень много детей, еще важно, можно делать, придумывать подарки, делать друг другу подарки, играть от какого-то тайного друга или ангела. Ага. Это принесет массу, массу удовольствия. На самом деле, Новый год это, это атмосфера, и атмосферу это создают родители. Служное питание, Катерина. А если детей уже ничем, ничем не удивить, что психолог посоветует? Если ничем не удивить детей, ну это проблема, конечно. Почему? Потому что есть родители, которые а, а, откупаются от, от своих детей. То есть они дарят всегда дорогие подарки. Почему? Потому что им не достало, они не могут уделить а, достаточно внимания. Вот. И нужно разобраться тогда родителю. А, то есть посмотреть на свои, ну, почему он так делает. Uh -huh. Возможно, нужно что-то менять в своей жизни и в отношении к ребенку. Дивинок, доброго ранку вам. Алло. Щоранку на каналі 1 плюс 1 Аромок Самит Кавий Якобс запрошує гостей. Доброго. Алло. Е... Ви вже в ефірі, давайте говоріть. Доброго ранку. Доброго питання. Я хочу е, запитати. Питайте. Е, шановну е, гостю, от я бабуся. У мене троє внуків. Е, в них різниця. Всього один рік. І, е, і я зараз теж підбираю подарунки. І от які ваші поради? Онукам у мене рік, два і вже е, mm -hmm. чотири. І навздогін одне ще запитання таке: а чи варто батькам взагалі подала купувати подарунок дитині, якщо дитині ще й року немає? Mm -hmm. Дякую. на самом деле можно купить какую-то, если даже год нет. Дети любят погремушки, дети любят какие-то яркие игрушки. Это то, что развивает ребенка. Я думаю, что ребенок получит удовольствие, если он увидит что-то новое в своей жизни, то, что он может потрогать, пощупать, облизать, пососать. То есть вот это важно. Взять в рот и, возможно, попрыгает это, если это мячик, или это большой куб, или это даже большой мишка. Но важно, чтобы не испугать. А есть стены грызть в детенстве, потому что они были <гум> ну, кальцію не вистачало просто. Наступний дзвінок, доброго ранку. Алло. Алло. 4 -4 -4, код міста Києва ну все учителю. Теж як до психолога звертаються глядачі через Facebook, давайте візьмемо слухавку, Доброго. Доброго утро. Доброго. А що робити, якщо наш папа вообще проти подарка дітям? За троє дітей. А, да. а в чому причина? Ну, он считает, что не обязательно под... дарить подарки вот в какой-то положенный день, а можно вообще дарить э, когда-нибудь. Слухай, ты давно открылся, ваш суженный ряженный на тот момент, что у него. Дав давно. Вот я тайно, тайно э, воюю, я все равно покупаю как бы в подарки. А сам бим подарунки любит? Ну, так он старается сдержанным быть, не показывает, но я думаю, что в Тайне, конечно, любит. Вот такая ситуация. Ну, действительно, это праздник, это праздник для детей. Дети ходят в школу и в сад. Они делятся своими впечатлениями о том, что Дед Мороз принес. Естественно, ребенку хочется получить подарок, даже если он маленький. И папа должен понять, почему так. Возможно, папа сам не получал подарок в своем детстве. Возможно, не было у него такого опыта. И естественно, не надо проектировать свой опыт на детей, потому что дети, они ждут и ожидают, они любят сюрприз, сюрпризы. Они любят, когда это делают праздник эмоциональным, красочным. И, естественно, если родители рядом и создают вот такую атмосферу, атмосферу радости, атмосферу эмоций, атмосферу, атмосферу веселого настроения. Вы в детстве были вредливы? Да. У вас дети есть? Да. Сколько? Пять лет. Мы пятеро детей, Боже мой. Ну, трохи. Трохи. Еще замовила дитинка на Новый рик. Вы знаете, Лего, он, он очень любит конструировать, и он заказал, мама, Лего-паровозик, пожалуйста, купи мне Лего-паровозик. И купили. Да, ну, еще нет. И что да, а да. сказал мама, я хочу машину, чтобы вы ему ответили? Ну, вы знаете, похоже наш ребенок, он, поним, он чувствует и понимает, что, что, он, что он может пожелать. відчувайте бажання своих детей и кому-то чаще с ними говорить. А у нас была в гостях Наталья Простунцева, известный провідний психолог. Щодо дітей, дитяча психологія. Mm -hmm. Дякую, з наступаючими Дякую. святами. Далі, останні новини ТСН Марина Лочука. Після ми розігруємо квитки на концерт французького композитора-співака Мішеля Ліграна.